Да. Телефон. У меня тут тоже порнуха есть на сотке. Ага. Да. Нихуевая. Да, там заебись дохуя там порнухи. Это не моя флешка с работы, пацаны. Я не знал, что она там есть. Не смеши кого. Кого? Ты сними хотя бы его. Че ты меня, сука, снимаешь, что ли? В том-то дело, что фотку смотрю. Вот так вот. Я не могу, я умираю. Какой ты человек разнообразный, по идее, ебать. Это, а козырек, ты давай его снимем, так ему впарим. А? Она и так ушатана, у тебя каска. Он уже сказал, хоть какую. Ну снимем этот козырек, нахуй нужен. Как мопедную ему протолкнем, то он скажет, нихуя шлем огромный, не буду брать. Тут нахуй за счет него, видишь, стекло это держится. Вот А чё козырек-то охуенный? Тему. Специальный такой, типа. Это похуй же. Сюда поролонку еще одну сделай. Ну еще один слой поролона, короче, сюда внутрь. И вырезать аккуратненько и приклеить. Ну, чтобы поплотнее сидело. И все. Пиздец.